М. А, Так, где там моя вода? Вода. Ой, капец. Так, ловушку еще рано проверять. Я пойду, там еще один ребенок. Это проверить. Я хочу поохотиться на этих крабов. Это так. И на, давай. Куда ему пить, ладно? Ух, я наконец-то. Вот он, королевский краб. Тихонький, ну нормально. Так. Так. Ну ладно, я сегодня хочу слупить корни. Так. Я заметил, пока что веселеет. Ну, скуплю-ка я вот это. Давай. Мачете острое, но это эти корни и ветки тихого. Фу. Так. Опа. Так, а здесь корни. Быстрее, собирай, быстрее. Давай. Уже начинает темнеть, а ночью всякие твари появляются. Конечно же, я про скорпионов и так далее. Так, откладываю это вот так. Так, размещу-ка я здесь. Давай, эти. На. Аллилуйя. Я шок. Спасибо. Вот так. Блин, ладно. Так, фух. Ладно, я пока поставлю краба. Так, костер. Фух. Так. А. Как хорошо. Так. Ну что же. Ой. Мне как-то еще спать здесь. Ну ладно. Ну ладно, дорогие друзья. Ой, тут настал еще. Это, то есть... Ладно. Почти тут редко, но почему-то... Они тут бывают, да ладно. Я как-нибудь... Усну пока всем. Вода кончилась. Так. Отложу пока. Так, что же я хотел? Точно, я когда-то хотел вон там вот
посвятить целую тему. Это не только участник хоть. Ай! Ай-яй-яй! Это... Вот это ранду. Ай-яй-яй-яй-яй, я надеюсь, он не ядовитый. У меня есть какой-то ранду, но он вроде не ядовитый. Укус. Понял. Ладно. Вроде откачалась. Надо поосторожнее, видимо, они идут на охоту в это время. Траву смотреть. В принципе, функции опасные. Ага! Успел. Так, я вас не трогаю, вы меня не трогаете. Так. Ладно. Так, ну вот протуфу. Так, ладно. Так. Привет. Эй, кто такой мне? Ну, все, сука, будет больно. Эй, не спорю, будет больно, но я не с этим пришел. Зачем ты толкаешь что-нибудь? Успокойся. Я пришел, чтобы договориться. Поговорить, значит? Я согласен, давай поговорим. Короче, давай так, мы будем трушить, возможно, так возвращать, но не будем воевать, окей? Поговорить. Короче, я сейчас хочу сделать забор вокруг моего места. Классно придумал, а я вот хочу сделать что-то типа фермы. Ну ладно, тогда я потом строить забор, а ты иди делать ферму. Пока. Пока, удачи. Так, фух. Мы с ним точно ушли мир. Прям точно не знаю. Пахнет вкусно. Ну. Капики. Случилось в том, что я не ел уже. Как вы помните, я краб поймал. А еще надо проверить ловушку. Как вы помните, я туда бутылок накидал. И концентратор. Опа-на. О, есть. Давай я пустую бутылку. Так. О, кстати, прибило новую, что ли? О. Рыба какая-то. Так. Пошла-ка я. Так, а я бы хотел... Ой. Горячий, в принципе, стек. Так вкусно. Надо попить. Вот и немного, то есть примерно по половине, а одна полная. Вода. Ну ладно. Но я пока что... Ладно, я пока что сделаю типа этого. Ну, отключаю камеру. Вернусь, как-то все сделаю. Пока.